Тора вадяв бо, а инин биден. Эравину умут, эуди второму куттип. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем учить слова на венском языке на тему названия оленей по возрасту полу, а также оленя упряжь. Хонгачан, хонгачан, новорожденный олененок. Энкен, энкен, олененок. Явкан, явкан, олень 1-2 лет. Итен, итен, олень самец 3 лет. Эни, эни, важенка 1 года. Аткичан, аткичан, старый олень. Буюнгун, буюнгун, олень полукровка. Итен утикту ай, итен утикту ай, олень 3 лет подходит для утяг. Хонгачан хо гудей, хонгачан хо гудей, олененок очень миленький. Усси, усси, поводок. Нёг, нёг, оленья узда. Маут, маут, аркан. Тингатын, тингатын, подпруга. Эмгун, эмгун, вьючное седло. Хэрук, хэрук, вьючная сумма простая. Мунгре, мунгре, вьючная красивая сумма. Нинками, нинками, палка для приспособления при верховой езде. Илрурен, илрурен, подкладка под седло. Нонам уси, нонам уси, длинный поводок. Эрвенунгумут эудивторагу куттып. Тема гарбун бисин оран. Тек ичилдарикла орестала даурит. Сегодня мы выучили слова на венском языке на тему олень. До свидания, друзья!